С вами я, Пластар 102, и сегодня будем играть в эту Гренни. Уже на легком, на сложности. Погнали. Да блин, 3 рекламы за... Блин, пропустил. Так, тащи его в детскую комнату. Теперь ты от нас никуда не сбежишь. Это дед говорит. Тут их двое. От них довольно-таки сложно убежать. Но мы попробуем что-нибудь сделать. У меня 5 попыток. Я в виду, на самом деле, тут бесконечно, я 5 даю. Так, я открыл, да. Йоу, да вы сразу, они сразу идут за мной. В шкаф, все. В шкафу, это цвету. Так, ждем. Подождать побольше. Долго. Ждем. Извините, все, выходим. Да блин. Такое управление странное. Странно, точнее, открывать. Я на телефоне вот так. Да блин, что за вис? Так, выходим. Вот такой вот домик. Это разбить. Так, сейчас в комнату зайдем. Так, папка ушла. Так, что тут у нас? Болторез. Ну, короче, штука. И мы будем провода перевязывать, если цеплять там. Так, пошлите сразу вот в гараж. Там самое опасное место, там чаще всего бабка. Но мы не боимся, мы просто обойдем, если нас не убьют. Но это чаще всего умираю. Молоток. Берем, чтобы взять лом. Против лома нет приема. Блин, сейчас еще и дед сюда придет, он же заметил. Давай. Да, вот дед. Все. Дед, да блин, ну блин, да что-то не шарахнуло. Да блин, опять реклама. Так, все, погнали. Блин, голос чуть плохой. Погнали. Так. Уходим сюда. Если мы не умрем, все равно нам нужно забрать лом. Если у нас получится. Хотя нет, лучше сейчас лом не брать, лучше сейчас разбить, чтобы затем сюда больше не ходить. Ну, лучше через дверь бежать. Да блин, опять это... Задолбали эти деды. Да блин, опять еще реклама. Вместе с дедом и бабкой задолбали. Это глава первая, а тут еще 6 вроде бы. 6 глав. Я пробую их пройти когда-нибудь, но они сложнее, чем это все-таки. Смотрите. Уже подбираем. Все, ходим безопасно, надеюсь. Пошлите, так никто не увидел. Так, все, давайте. Так, все, больше пока что сюда не заходим, мы еще сюда зайдем. За патронами и за, наверное, за электрошокером. Собирать. Так, тут доска нужна. Нам нужно за пилой. Сейчас мы спрыгнем. И возьмем лом. Наконец-то, если успеем. Успеем? Ну все, не успеем, значит подохнем. Или можем обмануть их, обойти. Ну подохнем, скорее всего. Будет моя 3-я смерть. Нет, обошли все-таки. Капкан не поставил тут на обходе. Так, все, погнали. Отстегивать все канализации. Лом против лома, нет приема. Так, давай сюда входим. И сначала эти отстегиваем. Все. Теперь у нас есть где спрятаться, кроме шкафов. Так. Лом бросаем пока что. Пойдем пилу, наверное, брать. Да, пойдем пилу брать. Так, обманываем деда. С бабкой, возможно. Если не поймают. Не, тут поймают, прячемся за раковиной. Да поймал, да как он меня увидел? Но иногда он не видит за раковиной.
Да блин, опять реклама достала. Вытрите смерть. Да блин. Погнали поскорее. Ой, господи. Так, погнали. Так, бабка. Вызываем деда. Видит камера. Ой, тут их двое сразу. Прячемся, надеюсь, не увидит. Дойдем. Так, вот, видите, не увидели. Вот видишь, такие часто бывает, что они не увидят. Бабка что-то приглядывается. Ну, все-таки уходит. Так, это мы можем отстегнуть, но там колесо лежит. А нам не нужно колесо. Так что я сказал, что все... Так, шла. Так, быстро лутаем, потому что она сюда тоже ходит иногда. И нас поймает. Она нас ждет тут спокойненько, а она меня поймет. Быстро. Нужно быстро. Можно все не закрывать, никто не увидит. Всем пофиг будет. Так, ножик я не беру. Что это? Пила. Все, пила. Погнали доску пилить. Теперь нужно туда пройти, зеленый кей там, наверное. Так, зеленый ключ там, красный где-то, я не знаю. Так, ходим, да блин. Вот. Сейчас мы бабку дождемся. Мы вместе их с детей, никого не будет там. Давайте, идите. Ну что такие медленные? Тяжелые, потом сыграю. Ой. Бом. Все, быстрее, быстро. Как с молнией, прям быстро молнией. Иначе мы не успеем. Так, не идем. Так, где спрятаться? Как всегда, за раковиной идем. Хотя нет. Хотел уже все. Пофиг. Хотел помнить деда. Только посмотреть. Но уже все, пофиг. Прячемся. Тут, кстати, есть всякие знаки сбоку. Видите? В левом, верхнем левом углу. Там такой знак цыпленок. Это обозначение, какой у тебя уровень. Цыпленок это уровень такой легкий. Норму я не знаю, а вот тяжелый там такой смайлик, тут такой яростный с ружкой. Типа знаешь, что тяжелый. Я на сложном пробовал, это невозможно. Так, что делать сейчас будем? Прыгать? Ставим. Вот не привык, тут нет такого. Иначе как квадратик. Да ну все. Йоу. А успею убежать? Нет. Да блин, тут дед. Что я должен был делать в такой ситуации? Они меня тут зажали. Опять реклама. Уже 4-я попытка. Так, ладно. Не беспокоимся. Погнали. Дальше. Так, мы остановимся на том, что я хотел зеленый ключ снять. Так, закрываем. Потом бабку увидит. Берем зеленый ключ. Так, погнали наверх. Срочно. Здесь никто не увидит. Безопасно идем. Да блин! Черт. Упрыгиваем. Идем быстро. Да что делать? Да все, уже все. Ну все. Зажал меня дед. Да блин, опять реклама, все, конец, все. Попытки прошли. Все мои попытки прошли. Всем пока-пока. С вами был Пластас 2. Подпишись на мой канал.